Направо. Блять. Мамочки. Ну что ты, мамочки, уйди с дороги-то. Останавливайся. На, бля! Сука. Да вон на красный поехал, блядь, мудлю его ёбнул уже. Ламинат Кроношта. В супермаркете Метр. Периметр большой, а цены маленькие. А чё? Добро-то, блядь. Есть. Ебать. Чё ты хотел людей-то не уважать? Чё ты людей-то не уважаешь? Сажай людей! Блядь! Нихуя себе! Кошмар, а? Все участники дорожного движения равны, давай не путать. Саш, ну блин, ну что ты творишь? Саша! Я на зеленый ехал! Саша, ну это просто Я на зеленый ехал!